Я же не самоубийство. Шин какого числа? В какой шин? Я шинкин терпеть не могу, блядь. Я хотела ехать ради одного человека. Нет. Я вообще хотела там остаться жить. Блядь. Мне мозги промыли. По-братски. Блядь, эта косичка закончится? Я в Шымкент терпела ради одной. Но мне изменили в моей квартире, на моей кровати. Да ну нахуй. Сама же сказала, не скоро замуж. Блядь, мне тебя жалко стало по-братски. Я турчанка. Турки для турков. Азеры для турчан. Чем потом... Я не знаю, чем я буду закреплять. Мне просто в голову пришла такая идея. И ты только для... Такие вещи не пиши, да, пожалуйста. Ладно, я пойду. Давай, бах. Давай. Вы когда приехали? Я еще вчера приехала домой. О, вот даже закреплять не надо. Мне кажется, она даже не расплетется. Там так... Ну, типа, вот так будет. Поняли? Не люблю, когда меня жалеют. Я как мифр, блядь, с улицы. Сейчас 16:56. Блять, на ней это красивее смотрелось. У вас такое время спать, что ли? Но мы в любое время можем спать, мы свободные люди. Знаете что? Я, кстати, выпила обратно таблетки две, вот эти вот, с утра. Я не знаю, я хочу жрать еще больше. Перестали, видимо, действовать на меня. У меня зуб болит. Я запретаю. У меня получилось как-то по-ублюдски. Я уже устала. Слушай, бишь, какой он беременный. Аж его подружки завидуют. Я нихуя не понял, но очень интересно. Света, света. Вот думаю, может, как все к бывшим вернуться. Верить, что он изменился. Только попробуй.
Попробую. Кто мне запретит? Пожалеешь всю жизнь. Спасибо. Я же не сказала, какому из сразу пожалеешь. Реально нефар. Ходячий нефар. Три года общения и тебе изменить. Блять. Я думала, только мне изменяют. Вчера в час ночи хотела пойти с кем-то погулять. Вспомнила, что у меня никого нету. Потом вспомнила, что у меня есть телеграм-канал. И думаю, блядь, ну вот среди 2000 человек, среди 2000 человек хотя бы кто-нибудь, может быть, позовет меня гулять. Никого не было. У тебя волосы мокрые или грязные? Они в масле. Что, блядь, вы не поняли? Я хочу погулять, а потом влюбиться, а потом страдать. Я же сказала, влюбиться хочу. Влюбиться. Прикинь, что она говорила, когда спалит, ты все не так понял. Ну, вообще-то ты и вправду не так все понял. Они по-любому просто лежали. Ты пришел под этот... Сам виноват. Ты сам виноват. Взял, спалил. Любовь равно боль.